С вами я, Буйко Елизавета, участник команды Олимпийский айсденок 2013. Начинаем ток-шоу «Разговор о главном». А поговорим мы сегодня о здоровье и спорте. Однажды Сократу спросили, что является для человека наиболее ценным и важным в жизни – богатство или слава? Великий мудрец ответил, «Ни богатство, ни слава не делают человека счастливым. Здоровый нищий счастливее больного короля. Именно поэтому здоровье является главным в жизни». Прежде чем мы продолжим наше ток-шоу, давайте посмотрим этот видеоролик. Разрешите представить гостей нашего ток-шоу. Методист-специалист районного методического центра отдела образования молодежи и спорта Акимовской райгосадминистрации Владимир Иванович Костышак. Учитель физической культуры учебно-воспитательного комплекса Акимовская гимназия Олег Леонидович Дойко. Первое слово мы предоставляем Владимиру Ивановичу. Владимир Иванович, мы по праву можем гордиться нашими земляками-спортсменами, которые прославили Акимовский район в различных соревнованиях. Это Тимофей Косенко, Дмитрий Макаров, Василий Чайкин, Николай Кармазин, Валерий Волошко. Расскажите, а в 2015 году были спортивные достижения в нашем районе? Уважаемые ребята, добрый день. Акимовская земля, Акимовский район издавна ставился своими спортсменами и своими высокими достижениями. Не исключение стало 2015 год. Так чемпионами Украины среди ветеранов стали среди Лисевич Елена Викторовна волейбол. Косенко Тимофей Семенович, чемпион мира теревого спорта, Волошко Валерий Иванович, чемпион Украины по волейболу. В 2015 году чемпионами области в областной спартакиаде среди городов и сельских районов спартакиада проводилась по 10 видам спорта. Чемпионами области стали Даненко Валерий Довженко, Сергей Иванова, Татьяна, вид спорта шахматы. Чемпионом области по гиревому спорту стал Ивучков Иван. И многие-многие наши спортсмены защищают и отстаивают честь Акимовского района не только на областных соревнованиях, но и чемпионатах области Украины, международных турнирах, чемпионатах Европы и мира. Что же больше укрепляет здоровье, чем физкультура и спорт? На этот вопрос нам поможет ответить учитель физической культуры Олег Леонидович Дойко. Да, физкультура и спорт являются одним из факторов жизни человека. Он играет большую роль. Когда я был еще школьником, я занимался физкультурой очень много. Мой любимый предмет был физкультура. Посещал секции волейбола, футбола, занимался гимнастикой. Туризм. Поднимите руки те, кто посещает музыкальную школу, художественную школу, спортивные секции. Кружки. Ярик, расскажи, а каким видом спорта ты занимаешься? Я занимаюсь боксом. А принимал ли ты участие в соревнованиях? Я принимал участие в областных всеукраинских соревнованиях. И какие результаты? Я занял первое место. Молодец. I realize my love for you was strong, and I miss you here now you're gone. I keep waiting here by the phone with the pictures hanging on the wall. Now you're gone. I realize my love for you was strong, and I miss you here now you're gone. I keep waiting here by the phone with the pictures hanging on the wall. The way it's meant to be, only dreaming that you're missing me. thank you Итальянский ученый физиолог Анжела Массо сказал: «Физические упражнения могут заменить множество лекарств, но ни одно лекарство в мире не заменит, не заменит физические упражнения». Так считают и учащиеся Акимовской гимназии. вольный ветер, спорт грация и музыка движения, он миг победы, звездное мгновение. А первый шаг к победе это, конечно же, зарядка. Предлагаю сейчас с участниками команды Олимпийского ночеря сделать этот первый шаг.